Кто голубя поймал? Кто поймал голубя? Убил кто? Папа? Папа убил. А покажи, как ты голубя любишь. Ай, погладь его в камеру, смотри, погладь. Скажи, ой, какой хороший, хорошая птичечка, да? Покажи, бабуля. Идя, идя там, папа. Ты подальше отойди, тебе будет видно, а папа будет снимать тебя. А ты танцуй с голубем и будешь видеть себя в экранчике. Танцуй. С голубем. Ты танцуй, потанцуй и будешь себя видеть, как ты танцуешь там. Танцуй. Танцуй и будешь себя видеть. Давай. Потанцуй, увидишь себя. Давай. Мама там. Давай, Лизуш. Ну-ка, попляши. Как голубочек хочет танцевать. Потанцуй с ним. Потанцуй. Тамика. Ну-ка, попляшите с голубем. А ну дай ка мне елку себе впереди, вот там игрушки. Хочу лагать. Нет, ты вот сюда встать, чтобы попалить. Вот так. Возле елочки. Вот сюда вот встать. Спинки, спинки. Гладь голубя. Крылышки такие голуби летают. Фу! Взяла, открыла этот глаз. Не надо открывать. Хочу колосить. А кто убил голубя? Папа убил голубя вот это. Голубя вот это. Погоди, бабуля, Лиза. Йоу. Мама сидит. Мама сидит. Ой, колосая. Дай горшок мягкий, пусть покажет в камеру, что ей крестный подарил. А горшок где твой, блядь? И нажми. А кто это тебе подарил? Я не белый крестик, смотри. Покажи папе. Кто Лизочке подарил это? Сегодня подарил. Крестный? Да. А ты что крестному подарила? Трусики? Скажи, трусики подарила. А кошку возьми вместе с голубем. Голубя под одну мышку, а кошку под... Ну а что ты возьми кошечку, она просится к тебе на ручки. И к папе сюда иди. Покажи, какие ты там животные. Вот так хорошо. Она его дербанит, смотри, голубя. Нахер. Нахер, говорит, иди. Нехер, говорит, иди. Ля-ля, как она цепляется за голубя, блядь. Оп. Возьми кисю. И папа сфотографирует тебя. О! Она, смотри, голубя сразу хватает. Ля-ля-ля. За шею. Наха, иди, кошка. Кошка. Лизочка гладит голубя. Голубя Лизочка гладит. Ой, сад. Наха, иди, кошка. Ты чё, кошка? Ты чё, кошка? Опупела, скажи. Иди, кошка. Там чёрта пёрышко. Пёрышко оторвало. Нахуй, кошка. Иди, твоя кошка. Смеяй, кошка.
бабочка нахаль.